зовут Роман. Мы занимаемся ремонтом крыш гаражей в городе Иркутске. Наш сайт т.60-47-23, телефон 60-47-23. Сегодня отремонтировали крышу гаража из мягкой кровли, материалом от производителя Технониколь. Вот данная крыша. Все работы выполнены. К сожалению, клиента сегодня не будет. Он работает, и видеоотзыв от клиента не получится сегодня снять. Звоните. Счастливо, удачи!